Всем доброго времени суток! Вы на канале «Ну что, свяжем?» Я Оля, мой канал об узорах крючком. Рада приветствовать новичков и гостей на своем канале, а также передаю большой привет своим постоянным зрителям, своим подписчикам. Спасибо за ваши отзывы, за ваши комментарии, очень приятно. Я сегодня к вам с ниточками, с которыми мы начали работать, да, начался летний сезон, и с новым узорчиком. Итак, ниточки называются Ярнард Бегония. Так. Далее смотрим. Здесь в 50 граммах находится 169 метров. Это стопроцентно мерсеризированный хлопок. Кому понравился цвет, на камеру, в принципе, так и передается таким цветом. Вот, смотрите, 0,329. Ну, или просто 329. Вот, запишите, запомните, кому понравился. Идем дальше. Рекомендуют нам здесь крючок брать 3,5 миллиметра. Но я возьму 2 миллиметра. Я буду вязать 2 миллиметрами. Мне, в принципе, плотность моя позволяет именно 2 миллиметра взять. Вот, видите, вы в свою очередь берете любую пряжу, какая у вас есть, вяжете образец из любой пряжи, да. Единственное, что согласно аннотации возьмите крючок, чтобы у вас все получилось. Узорчик сегодня несложный. Ну что, свяжем? Итак, раппорт сегодняшнего узорчика 12 петелек. Я наберу 3 раппорта, это получается 36 воздушных петелек и одну петельку дополнительно, чтобы узорчик красиво закончился. То есть получается 37 воздушных петелек, а вы набираете сколько вам удобно будет. Итак, все как всегда. Вначале мы делаем петельку фиксации, и при наборе петелек мы эту петельку не считаем. А теперь 37 воздушных петелек. Поехали. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36 и 37. Вот наш будущий образец. Далее, как и во многих узорчиках, я рекомендую, особенно новичкам, первый ряд сделать дополнительный, состоящий из столбиков с накидом. Первые 3 петельки подъема. Раз, два, три. Теперь отсчитываем от крючка пятую петельку. Раз, два, три, 4, 5. Накид в пятую петельку нырнули, вытянули ниточку и провязали по 2 петельки. 2, столбик с накидом. И вот так вот мы шагаем в каждую петельку нашей цепочки и провязываем столбик с накидом. Это несложно. Самое главное, что потом в дальнейшем вы не запутаетесь в воздушных петельках в начале в узорчике. И сами себя контролируйте. Получается, сколько набрали воздушных петелек, столько должно получиться столбиков. Не забываем, что вот эти первые 3 петельки подъема, да, это тоже имитация столбика с накидом. То есть считаем за столбик. Раз, два, три, 4, 5, 6 столбиков я уже набрала. Давайте вместе наберем до конца ряда, да, ну как бы самостоятельно. В конце ряда я вас встречу. Договорились? Все, давайте. Так, смотрите, вот мы провязали нашу дорожку. Теперь мы точно не запутаемся в наших воздушных петельках, потому что в столбиках невозможно запутаться, правильно? Итак, смотрите, начинаем вязать наш узорчик. Воздушная петелька, поворот, и сюда же ныряем в этот же столбик и провязываем столбик без накида. Есть. Далее 5 воздушных петелек. Раз, два, три, 4, 5. И в столбиках пропускаем 5 столбиков. Раз, два, три, 4, 5. В шестой столбик делаем накид, ныряем в шестой столбик и провязываем столбик с накидом. Раз, накид. Сюда же опять ныряем, провязываем столбик с накидом. 2, накид. И сюда же третий раз ныряем, провязываем столбик с накидом. 3. Угу. Вот такая вот арочка и 3 столбика с накидом. Опять делаем 5 воздушных петелек. Раз, два, три, 4, 5. Пропускаем 5 столбиков. Раз, два, три, 4, 5. В шестой столбик провязываем столбик без накида. Угу. Дальше идет только лишь повторение. Опять 5 воздушных петелек. Раз, два, три, 4, 5. В столбиках пропускаем 5 столбиков. Раз, два, три, 4, 5. В шестой столбик провязываем точно так же 3 столбика с накидом. Раз. Сюда же 2. Сюда же 3. 3 столбика с накидом. Угу. Опять 5 воздушных петелек. Раз, два, три, 4, 5. Пропускаем 5 столбиков. Раз, два, три, 4, 5. И опять провязываем шестой столбик, столбик без накида. Понятно? То есть несложно.
столбик, 3 столбика, столбик без накида, 3 столбика, столбик без накида, 3 столбика и так далее до конца вашего образца. Давайте провяжем до конца ряда. В конце ряда я вас встречаю. Так, смотрите, вот такая вот первоначальная красота. И мы закончили, получается, ряд столбиком без накида. Вот, помните, 3 петельки подъема делали? Вот в третью петельку подъема столбик без накида. Все, ряд наш закончен. Далее 3 петельки подъема опять. Раз, два, три. Поворот. И сейчас мы должны сделать 3 воздушные петельки по узорчику. Раз, два, три. Итого у нас здесь получается аж 6 воздушных петелек. Понятно? Идем дальше. Вот наши 3 столбика. Работаем с каждым столбиком по отдельности. Итак, в первый столбик ныряем и провязываем 3 столбика с накидом. Раз столбик с накидом. Сюда же 2 столбика с накидом. Сюда же 3 столбика с накидом. Поняли? Вот. Далее в центральный столбик мы провязываем всего лишь только 1 столбик с накидом. И в последний, в третий столбик точно так же 3 столбика с накидом. Раз, два, три. То есть получается, у нас стояло всего лишь только 3 столбика. Видите, да? А теперь стало сразу же 7. Идем дальше. 3 воздушные петельки. Раз, два, три. И вот там, где наш столбик без накида был, помните, да, между вот этими арочками, воздушными петельками, ныряем непосредственно в этот столбик и провязываем столбик с накидом. Вот такая красота должна получиться. Вот эти 3 петельки подъема, это как раз вот этот самый столбик с накидом. Понятно? То есть вот с краешку. Идем дальше. Дальше повторение. Опять 3 воздушные петельки. Раз, два, три. И опять точно так же. Из 3 столбиков делаем 7 столбиков. Первый столбик провязываем как 3 столбика. Раз. Сюда же 2. И сюда же 3. Далее центральный столбик провязываем просто как 1 столбик с накидом. И последний, третий столбик тоже. В него провязываем 3 столбика с накидом. Раз, два, три. Угу. Вот, получается такие как бы треугольнички наоборот. Опять 3 воздушные петельки. Раз, два, три. И присоединяемся к столбику без накида. Столбик без накида. Присоединяемся столбиком с накидом. Не сложно? Не сложно. Все. И вот так вот повторяете до конца ряда. Вот такой вот будет дырчато-ажурный наш узорчик. Давайте в конце ряда я вас встречаю. Так, смотрите, вот наш узорчик растет. Наши треугольнички, да, назовем их так, перевернутые, растут, как мы закончили ряд. Точно так же. 3 воздушные петельки и столбик с накидом, столбик без накида предыдущего ряда. Несложно. Идем дальше. Теперь необходимо сделать 5 воздушных петелек. Раз, два, три, 4, 5. Поворот. И смотрите, в самый первый, получается, столбик мы сами ныряем и провязываем 3 столбика с накидом. Раз, два, три. Есть. Далее все столбики, 5 столбиков, раз, два, три, 4, 5 до последнего провязываем по одному столбику. Понятно? Раз, два, три, 4, 5. Провязали по одному столбику, а последний столбик точно так же провязываем, получается, с вами 3 столбика с накидом. Итак, нырнули 1 столбик с накидом, 2 столбик с накидом и 3 столбик с накидом. То есть у вас сейчас здесь получается аж 11 столбиков с накидом. Понятно? В первом столбике 3 столбика и в последнем. Не сложно? Не сложно. Далее воздушная петелька и сразу же перепрыгиваем к следующему нашему треугольничку, вот, к следующим столбикам. И точно так же первый и последний столбики провязываем по 3 столбика с накидом. Раз, два, три. А центральные 5 столбиков, получается, по одному столбику. Но это совсем не сложно, правильно? Раз столбик с накидом, следующий 2 столбик с накидом, следующий 3 столбик с накидом, следующий 4, 5 и самый последний столбик провязываем опять 3 столбика с накидом. Раз, сюда же 2 и сюда же 3. Угу.
Видите? Вот, получается, вот такие вот уже большие перевернутые, назовем, ну, веерочки, треугольнички, да? Все, давайте вот так же до конца ряда. Получается, между столбиками здесь будет одна воздушная петелька. Встречаю вас в конце ряда. Давайте. Так, смотрите. Все ровненько, аккуратненько. Мы практически закончили ряд. Сейчас покажу, как нужно, так скажем, выровнять наш краешек. Смотрите внимательно. Мы сейчас будем делать 3 накида после последнего столбика нашего. Раз, два, три. Теперь помните, мы провязывали, получается, 3 петельки подъема и затем 3 петельки узорчика. Так вот, к третьей петельке подъема присоединяемся и провязываем столбик с 3 накидами. Провязываем по 2 петельки, 2, 2, 2, 2. Так мы поднимаем как бы столбик наш, да, и выравниваем наш краешек. Идем дальше. 3 петельки подъема. Раз, два, три. Поворот. И сюда же провязываем столбик с накидом. Есть. Далее получается, мы с вами будем повторять точь-в-точь самый первый ряд. То есть мы должны будем сделать 5 воздушных петелек. Раз, два, три, 4, 5. А теперь внимательно, смотрите. Отсчитываем, получается, 6-й столбик из наших вот этих вот 11 столбиков. Итак, считаем. Раз, два, три, 4, 5, 6. Это будет центр, видите, нашего треугольника. Вот он, 6-й столбик. И провязываем столбик без накида. Опять делаем 5 воздушных петелек. Раз, два, три, 4, 5. И вспоминаем. Нам необходимо, помните, да, мы делали вот эти вот 3 столбика. 3 столбика. Вот, мы их будем провязывать в эту непосредственно арочку. Вы либо ныряете в арочку, провязываете 3 столбика, да. Помните, у нас здесь была одна воздушная петелька. Можете в петельку нырнуть и провязать 3 столбика с накидом. Я буду нырять в петельку. Раз, в петельку, 2, в петельку, 3. Поняли, да? То есть наш первый ряд только с небольшим смещением. Опять 5 воздушных петелек. Раз, два, три, 4, 5. И опять отсчитываем 6-й столбик. Раз, два, три, 4, 5. И в 6-й раз, два, три, 4, 5. В 6-й столбик центральный провязываем столбик без накида. И так шагаем до конца ряда. Понятно? То есть точь-в-точь как первый ряд, только с небольшим смещением. Все, давайте несложно. Встречаю вас в конце ряда. Так, смотрите, вот провязали до конца ряда и заканчиваем точно так же, как и начали. Начали 3 петельки подъема и столбик с накидом, значит здесь будет всего лишь только 2 столбика с накидом. Понятно, да? Итак, смотрите дальше. Получается, будем продолжать с вами провязывать второй ряд, да? Итак, для начала делаем 3 петельки подъема. Раз, два, три. Поворот. И у нас получается здесь один всего лишь столбик. И вот в этот последний как бы столбик будем провязывать 3 столбика с накидом. Раз, два и 3. Поняли, да? То есть как бы пол нашего треугольничка здесь будет формироваться. Опять сделали 3 воздушные петельки. Раз, два, три. И присоединяемся вот к столбику без накида. Провязываем столбик с накидом. 3 воздушные петельки. Раз, два, три. И здесь уже будем полноценно провязывать. Получается, первый столбик мы провязываем 3 столбика. В центральный мы провязываем 1 столбик. И в последний столбик опять 3 столбика. То есть у нас получается формируется из 3 столбиков сразу же 7 столбиков. Ну помните, да, как мы вот провязали во втором ряду. Все, давайте точно так же провязывайте в этом ряду. В конце ряда я вас встречаю, покажу, как мы здесь закончим. Договорились? Давайте. Так, смотрите, как мы закончили наш ряд, точно так же, как и начали. То есть мы в первый столбик провязали 3 столбика с накидом, да, и в 3 петельки подъема в третью петельку 1 столбик. Итого 4 столбика у нас. Итак, идем дальше. Опять делаем 3 петельки подъема. Раз, два, три. И провязываем, получается, вот этот вот большой самый ряд, где у нас было 11 столбиков. Но смотрите, получается, мы здесь провязываем в начале вот эти вот первые 2 столбика, да, просто по одному столбику с накидом. То есть у нас же половинка нашего треугольничка. Раз, два. А вот в последний столбик, да, мы провязываем опять по 3 столбика с накидом. Раз, два, три. Угу. Понятно? То есть вот пол треугольничка сформировалась. Воздушная петелька. И переключаемся вот на
наш получается следующий на наши столбики. И здесь будем провязывать 11 столбиков с накидом. То есть первый, помните, да? И последний столбики вы провязываете по 3 столбика. А центральные 5 столбиков по одному столбику. Не сложно? Не сложно. Смотрите, вспоминайте, как мы провязывали этот ряд. Так, давайте до конца ряда. В конце ряда я вас встречу. Несложно. Так, смотрите, вот провязали, получается, здесь точно так же пол нашего треугольничка, а дальше идет повторение, все точь в точь, что мы с вами вязали с самого первого ряда. То есть вы начинаете опять делать воздушную петельку, поворот, сюда же провязываем столбик без накида и смотрим. 5 воздушных петелек делаем. 1, 2, 3, 4, 5. Далее, вот у нас получается арочка с одной воздушной петелькой, да, между треугольничками. Либо в арочку провязываем 3 столбика, либо в петельку. Я провяжу в петельку 3 столбика с накидом. 1, 2, 3. Поняли, да? То есть дальше идет только лишь повторение. То есть сам по себе узорчик, он состоит из 3 рядов. 1, 2, 3. Дальше все то же самое идет. 1, 2, 3. Просто небольшое смещение. То есть если так посчитать, то наш вертикальный раппорт это 6 рядов. 1, 2, 3, 4, 5, 6. А потом 5 повторений такое же будет. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ну что может быть еще проще? Скажите, да? И как бы да, он и ажурненький, и в то же время плотненький узорчик. Давайте увеличим его на несколько рядочков, чтобы посмотреть всю прелесть данного узорчика, да? Итак, кто разбирается по схемке, да, умеет вязать, я прикладываю сюда схемку. В принципе, она читабельная, хорошо видно. Вяжите по схемке, сами себя контролируйте. Кто не вяжет по схемкам, просто, если что, перематывайте чуть-чуть назад. Договорились? Итак, встречаемся через несколько рядочков. Так, смотрите, вот я провязала несколько рядочков. Вот такая получается красота. Красота, сами понимаете, да, двусторонняя. Выбирайте любую сторону, любая сторона у вас будет лицевая. Какая вам больше всего нравится. Что так, получается одинаково. Естественно, за счет воздушных петелек узорчик у вас будет тянуться. Неважно, какие вы ниточки будете при этом применять. Либо это хлопок будет, либо это будет акрил, либо это будет шерсть. Смотрите. Если это летние ниточки, да, то естественно, что ну, сразу же в голову маечки, топики, да, это может быть тунички, да, пляжные тунички, также это возможно в юбочках использовать как один из элементов, да, возможно комбинированный, так скажем, узорчик будет комбинированное изделие. Если это зимний вариант демисезона, то естественно это шарфики, снудики, да. Опять же, если вы будете, например, вязать жилеточку зимнюю, почему бы и нет, вот такая вот будет интересная. Кто вязал данным узорчиком, пишите, что вы вязали данным узорчиком, нам будет интересно. А кто еще не вязал, подкидывайте идейки, что можно связать. Если это палантинчик, не забывайте, да, то по краешку вы делаете дополнительные столбики, то что у вас было, так скажем, здесь столбики, и сверху, видите, можно как ровненько закончить, точно так же столбиками будет очень-очень красиво. Давайте замеряем. Я набирала своим, получается, рукой, своей ниточкой, своим крючком 49 воздушных петелек, и в моем случае это получается... Ну, вот что-то около 14, да, 14 с хвостиком сантиметров. А тут получается, помните, да, то есть один раппорт, один треугольничек, у нас 3 ряда. 3, 6, 9, 12. Ну и первый, получается, наборный 13. Это получается у нас, ну, практически, вот видите, даже 11 сантиметров. Здорово? Здорово. Так что пробуйте. Обязательно экспериментируйте с разной пряжей, с секционной, с меланжевой пряжей, да. Возможно, вы будете делать один треугольничек, у вас будет 3 ряда одним цветом, другим цветом. Попробуйте, возможно, будет очень даже интересно. Вот такая красота. Как вам? Очень просто, согласитесь, да? Надеюсь, сегодняшнее видео вам понравилось. Не забывайте ставить лайки. Обязательно подписывайтесь на канал, кто еще этого не сделал, потому что впереди много новинок. И нажимайте на колокольчик, самый верхний, чтобы у вас был черный колокольчик. И тогда вы будете получать все новинки, которые будут выходить на канале. Делитесь с друзьями, с подружками. Внизу под видео находится плюсик. Сохраняйте свои плейлисты, смотрите в удобное для вас время. Вяжите с удовольствием. Всем ровных петелек. Встретимся в новых видео. Пока-пока.